Я сильный человек. Хочу сказать, ребята здесь ни при чем. Это моя где-то, значит, недосмотр, недотренированность. Ну, Что-то же происходит, я не могу понять, что. Я думаю, к этому ушло все. Поэтому нужно переспать ночь спокойно, принять решение. Я думаю, логично будет, если я подумаю хорошо и сделать какой-то шаг, потому что надо команду встряхнуть. Дальше так ну, команда не сможет, дальше так это ж позоры, это самое. Может, какой-то шаг с моей стороны сможет их встряхнуть. Я надеюсь на это. Ну, другого. -то. Какой комментарий? Могу поздравить Олимпик с победой. Но они молодцы. Хоть они прошли дальше, но они и судари хватались, но выдержали. Свои мечи забили я их с этим поздравляю. Вы уже сыграли 4 матча, и после двух из этих поединков вы уже говорите, что как-то думаете, там, чи или какие-то решения такие приняты. Это, это вас накопилось уже за, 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 все предыдущие месяцы? Да я думаю, не то, что накопилось. Я думаю, все равно в жизни приходит момент, когда нужно что-то принимать, какое-то решение. Поэтому, я же говорю, лучше сейчас не на пороге горячки, спокойно переспать ночь, пообщаться завтра. Я поэтому даже Спасибо тому же генеральному директору, что я ему сам набрал, говорит, нужно поговорить, он говорит, давайте лучше завтра это самое. Поэтому я, я ж нормальный человек, я же тоже эмоции эмоциями, но чтобы не довести себя до какого-то глобальной ситуации. Я уже один раз я там был, поэтому не хочется больше.